Нормальная. Весь воздух испортила. Такие мы рукожопы, это вторая часть. Она пердела. Да это уже понятно. Это понятно, звук уже издался. Так, у нас такой капец происходит. Татьяна, чумаш. Камеру потом поверни. Не так. Ну, блин, ты рукожоп. Я не могу остановить это. Рукожоп. Тыкни. Я тыкнула. Ничего не выходит. Итак, ребята, у нас какой-то капец. У нас будильник все время звонит. Мы сбиваем телефон. У меня все еще будильник не звонит. Потому что у меня только на завтра ходит. А ты знала, что у меня только на завтра будильники звонят? Не настолько. Да невозможно, Херноби. У нас капец. А то будильник звонит. Да будильник звонит. Да Херноби плачет. Кстати, у моего... Кстати, у Маши будильник очень прикольный. У меня такой ту-ду-ту-ду, ту-ду-ту-ду. Ну, мы в первой части уже слышали. Вы слышали в первой части, как он сейчас звучит? Понятно. Что у нас происходит? Я хочу пониса снять. Вот такие мы. Артур, занеси мне на зарядку. Артур, занеси на зарядку. Занеси на зарядку. Что делать? Занеси на зарядку! А что, ты не можешь занести на зарядку, ты что? Не могу, я хочу послушать ваш будильник. Короче, всем пока, заряжаться. Вон, рядом с тобой зарядка, Всем включи goodbye. туда. А? Вы на мать. И сядь. Нету там зарядки? Нет. Есть! Вон, нахти. Ты слепая? Я не видела просто. Ну, короче, пока, ребяточка.